третій день перебування лідера Комуністичної партії України Петра Симоненка в Донецькій області завершився в Слов'янську. Самого ранку центральна площа повнилася людьми і майоріла стягами. Тут зібралися поборники комуністів, всі, хто підтримує лозунг «Повернемо країну народу». Основний постулат комуністів, з якими вони йдуть на вибори. А это означает, вернем уважение и почет нашим старикам. Они наше золотое поколение. Они много крови и пота пролили для того, чтобы строить и отстраивать, возводить новые города, прокладывать новые дороги, осваивать новые регионы. Они воевали, проливали кровь, были победителями, и их победа будет вечной в нашей памяти. Они восстанавливали страну, и они создали страну, которую в мире считали входящий в состав 10 наиболее развитых государств. Это наша Украина. Ідеї Комуністичної партії України, озвучені Петром Симоненком, прості і зрозумілі всім. Це націоналізація базових галузей економіки, зміна пенсійного законодавства, саме віку виходу на пенсію для жінок 55 років, для чоловіків 60, повернення безкоштовної медицини та освіти та інші важливі соціальні гарантії. Ми, комуністи, заявляємо і хотіли би, щоб всі знали, для того, щоб вирішити питання безробітниці і рівня заробітної плати, вирішити проблеми наповнення пенсійного фонду і фінансування образования. Нам надо сегодня, чтобы собственность принадлежала государству. Вот поэтому коммунисты четко заявляют, и мы хотели бы, чтобы вы об этом знали. Для развития страны, выхода из кризиса и решения всех этих проблем мы предлагаем национализацию базовых отраслей промышленности. Митинг проходив у будний день, тому зібрав здебільшого людей старшого віку. Більшість з них переваги соціалізму відчули на собі. Ми сьогодні собрались здесь для того, чтобы поприветствовать лидера нашей партии Петра Николаевича Симоненко. Мы хотим, чтобы все поддержали в этот раз на этих парламентских выборах только коммунистов. Иначе будем жить в таком же болоте, в такой же нищете, как мы прожили долгие 20 лет. Петр Николаевич, наш лидер, он достоин. И наша партия достойна того, чтобы 50% депутатского корпуса были коммунисты. И тогда все будет хорошо. Мы жили при той стране, и то, что было тогда, то все нам близко и понятно. И вот хотелось бы ту же жизнь, что была. Хотелось бы нашим детям такую же жизнь. Все зависит не от тех, кто только находится на площади, а от тех, кто придет на выборы. И кого выборы, так и будем жить. И все. Все зависит будет от того. И обижаться не надо на власть, потому что какую мы власть выбрали, при такой будем жить. Мне подходит и устраивает эта программа и вот эти все действия. Петро Симоненко в Слов'янську не лише озвучив постулати комуністичної партії, а й відрекомендував Анатолія Хмельового, кандидата в народні депутати України по 47-му виборчому округу.